Приобретена коробка передач за 1300, втулочки блоки. Они немножко подлиннее, но думаю, отрежем подшипники заднего колеса. Промываем, продуваем и собираем. Так, это вал старой коробки. Здесь вот у нас было вот они, установлено две шайбы. Видимо, разбирали полностью. Погуглив, почитав немножко, выясняется, что шайба должна стоять вот здесь. Шайбочку ставим на место, которое нужно, чтобы вал, исходное положение его было на начале этой площадки. То есть вот этот вот храповичок находился здесь. Устанавливаем. Далее собираем все тут, соединяем. Так, значит, у нас находится все, начинает зацепление входить, вбиваем зубчик, эту железную пластинку металлическую, и вот здесь вот у нас должно быть около 19-18 миллиметров. Так оставляем. Зацепление на месте. Собираем. Здесь вот не хватает фиксатора на тома, но так поставим. Никакого герметика наносить не буду.
сосредоточилось, чтобы не потерять. Аккуратненько собираем ловушку. Прокладочку масляного насоса, так как она у нас есть в комплекте. Насос вращается. Странно, а верхней прокладки в комплекте нету. Это стоит старый. Далее еще раз проверяем, накидываем фиксатор. Тут передач. Накидываем звездочку и проверяем, чтобы не было шумов, скрежета при вращении. 4. Фиксатор. Устанавливаем на место. Шестерню на место. Шестеренка. В целях эксперимента поставим старый надписью intake вверх, то есть intake впуск.
ничего не буду. Ради эксперимента решил замерить зазоры, которые тут были выставлены. Значит, впуск 0,25 залазит, выпуск не залазит. Этими щупами неудобно. Выпуск 0,20, впуск почему-то 0,25. Ничего пока делать не буду, потому что он заводился и с такими зазорами. Главное завести и убедиться, что коробка тут исправна. Медная. На нижнюю правую по ходу движения, где у нас находится масляный канал.
механик, траль. Ничего не происходит, почему? Что-то пошло не так, как обычно. Искра есть. Заводится, если достать подсос, открутить ручку газа до упора. А вот здесь чувствуется, что вот здесь что-то подсекает. Видно, здесь трещина.